прилетели в Тегеран. И сейчас самолет подруливает к аэропорту. Наверное, встанем, как этот большой, смотрите, какой он громадный, соседний. Аэропорт даже, кстати, большой. Наверное, пойдем по переходу. Последние минутки, они такие тяжелые, уже хочется выйти. Честно говоря, не очень переношу перелет. Меня укачивает. Occupation. Что? Сейчас по выходе. Надо как-то делать лучик. Тегеране, обязательно должен туристов. Кресло прицепилось. Внимание, пассажирка, переложение окна. Еще раз аэропорт. Так, надо идти платок искать. Что вопрос? Где он? 15 градусов в Тегеране. Это я такая помятая с полета. Какой кошмар. 15 градусов плюс 1 час. Я как с большой попойки. Я всего лишь с перелетом. Что делать, как есть. Я застряла. Я пошла в Иран. Пока.